греется ноутбук, обрати внимание, как ты за ним работаешь. Если лежа на кроватке, неудивительно, ведь на дне ноутбука есть дырочки, через которые должен проходить воздух для охлаждения. Поэтому всегда ставь ноутбук на твердую поверхность, например, на стол. Сбоку у него также есть дырочки. Не закрывай их телефоном, книгами или чем-то другим. Не помогает? Тогда подставь под задний пару ножек 2 коробка спичек или что-то подобное. Можешь даже скотчем их прикрепить, только не заклей дырочки на дне ноутбука. Так ноутбук будет больше захватывать воздуха, и ему станет легче охлаждаться. Больше лайфхаков о технике ты найдешь на нашем канале.